Farmer, и сегодня пойдет речь о очень хорошей гарнитуре, хороших игровых наушниках и о ее проблеме, которую я смог только что вот еле решить с помощью с помощью форумов. Так речь пойдет о очень прекрасной игровой гарнитуре Logitech G430. Очень многие ее юзают, про геймеры, в основном это дотеры. Такая известная команда, как Cloud9, пользуются данными наушниками. Они недорогие, в районе $70, и очень хорошие. Но есть у них одна проблема. Не в самих наушниках, а в их софте. Я не знаю, этим наушникам уже 1,5-2 года вроде как решить. А появилась эта проблема, кстати, и недавно, с выходом нового программного обеспечения для нее. Вот он, как раз таки. Проблема заключается в том, что в выключенном режиме Dolby Surround звук из приложений типа AIMPA, игр, идет на правое ухо. То есть левое ухо оно работает, но на правом оно идет сильнее. То есть, это вызывает некий дискомфорт. Лично у меня он вызывал. А при Enable Dolby Surround нет таких проблем вообще. То есть при Dolby вообще нету никаких проблем. Но там звук такой, как из унитаза. Он только нужен для игр, там, например, CS, если нужно знать позиционирование врага по его звуку и все такое. А если, например, слушать музыку, смотреть фильмы, это просто ужасно. А вот как раз таки в любом браузере звук-то нормальный. Когда эта функция выключена, звук хороший. То есть идет на два канала ровно. И сейчас мы поговорим о том, как все-таки решить проблему, как я ее решил. Я не уверен, что она всем поможет. Может, кому-то не поможет, кому-то поможет. Прежде чем это делать, вам придется установить все программы, это понятное дело. Драйвер, то есть этот софт. И потом... У меня, кстати, винда на голландском языке, но вы просто смотрите, куда я нажимаю, и поймете сами. Нажимаем правой кнопкой мыши внизу в трее на значок звука, мышь 2, и нажимаем... У меня это Avspell аппарата, но у вас это будет что-то там с воспроизведением. Если вы даже нажмете не на ту, но сюда, откроется вот этот вот второе окошко, вы просто должны вот сюда перейти. Вот тут вот будут все ваши аппараты, которые могут воспроизводить звук. Вам нужны именно наушники, там где будет написано Logitech G430, либо любые другие Logitech наушники, которые поддерживают эту программу, потому что это помогает всем, у кого вообще гарнитура Logitech. Нажимаем первое, это конфигурация, у вас будет настройка или что-то вроде бы того. Нажимаем сразу же далее. И после далее убираем вот эти две галки. Убираем эти две галки по одной простой причине. Мы делаем из 7.1 наушников, делаем обычные 2.0. Либо 5.1, как вам удобнее. Хотя фишка в том, что когда вы врубите опять вот этот вот режим, у вас будет он работать. Да. И вот это я искал очень долго. Вот, нашли, тут все оставляем. Тут можем поставить две галочки, можем... я лично поставил две галочки, нажимаем далее, все. Все готово, он выключится потом. Вы вот такие нажимаете, плеер у меня все равно не работает. Нет, вам нужно вытащить ваш USB адаптер, в который подключены ваши два разъема наушников и микрофонов. Вынимаете его, обратно вставляете, и все, у вас все работает. Почему я вообще... Многие скажут, зачем эта программа нужна? Звук и без нее и так хороший. Да, я с вами согласен. Звук просто идеальный на самом деле. Но без этой программы, без этого дерьма, очень хреново работает микрофон. Без этого USB адаптера, так скажем. И работает микрофон просто ужасно. Ужаснейше. Шипение, говнение, лишние шумы, ужас. Поэтому я парился, искал решение данной проблемы вот так вот. Это все, что я хотел сказать. Могу только предложить подписаться на мой канал.
на YouTube и на Twitch канале, если вам это видео помогло. Всем спасибо, ребята, и, конечно же, удачи.